Нет, джип проезжают, а вот эти все, пизда. Маршрутка тоже потонула. Ну, пока ему пизды не валит, пассажир будет стоять. Ну, выкинут его сейчас в окно, блин, из этой маршрутки, по нему на берег пойдут. Да, проплыл. Да это она плавает, она пока ждет, пока вода спадет. Да, вот сейчас пиздец будет. Ща его смоет. Ебать ее конем. Они сейчас докатаются до такого момента, что его, блядь, нахуй развернет и... Ну нахуй, блядь, надо вылазить, идти там на коленях кого-нибудь просить, там на кого-нибудь на дорожке, чтобы кто-нибудь его дернул, блядь, мудака, блядь.